зачем нам квадрики и снежики, когда мы можем на хорошей машине поехать? Только вот где дорога... Все, закончилась дорога. Куда нам ехать? Вот какая-то дорога. Все. Приехали. Все, приехали. Дорог нету. Дядя Сережа даже сюда не ездит. Одну четырехколесную гусеницу завели? Завели? Еще как? Нет, ты на дорогу выезжай сначала. А? На дорогу сначала выезжай. Раз. А все, видишь? О, молодец. Еще раз. Круто! Как так-то? Блин? 2 года стояла наша техника без ходу. Как так-то? Так не бывает. Эх! Lexus! Lexus! Ну, все, Славян, выезжай. Следующую тачку загоним. Закон переставим, загоним. Переоденемся. Белые одежды и поедем. Косуль на новогодний стол добывать. К бою готовы. Маленькая сигареточка. Красавица. Ой ты. Бульончик какой наваристый. Гуляшек ты мой. Ну куда ты? Куда ты? Бежала-то. Пушка номер 1. Пшеницу с овсом всю съели. Сено немножко подъели, было до верху. Вот. Сейчас поедем дальше, потом привезем все, завезем овса и сена свежего. Вот такая кормушка от Уральской усадьбы. От Уральской усадьбы, да, Саян? Поликарбонат. Да. Кормушка номер 2, без кормушки. Но тюк сена огромный. И солонец. Все истоптано, соль всю съели. Осталось 2 кусочка. Куда-то дели. Вот такой у нас тюк сена здесь им стало. Целый. Огромный. Сейчас поедем дальше проверять. Мушка номер 3. Ну, сено тоже поели половину. Да? Птички, наверное. А это все съели. Тут сборкой было. Все слопали. Овес. Птички, наверное. О, лизали. Завернем. Соль. Соль. Едем дальше до следующих кормушек. Потом завозить надо будет все. Кормушка номер 4.
Старый. Старый, вот тут упал. Копыта. Нет, все. Не голодные они еще у нас. Вон опка лежит еще. Это ватра. Все, надежно. На века. Стоит. Вот наш пропас здоровья. Сейчас будем готовить вкусняшку. Говядина тушеная из армейского. И что тут еще? Патроны. И еще рис с курицей и овощами. Будем сейчас ням готовить. На этом дымном костре коптить будем. Типа обед. Ищем дорогу. Вода. Ты вдоль берега не замерзла? Закат. Красота такая. Слава, повернись, помахши ручкой. Нет, ты уж сам давай. Я тебя там подожду. Хитрый какой. Хорошо. Решил на мне эксперимент поставить. Ну ладно.